Дальше для коробки. Видно такие здоровые. Ну, как под телевизором да, под... Вот такие высоты, да, и... металла имеет цвета побежалось. Лист металла имеет Так, В нижней части имеются остатки лакокрасочного покрытия белого цвета. 18.02.2013 года в 5 часов 36 минут до оперативно-диспетчерскую службу ТР МЧС Херсонской области Поступил сигнал про пожар в, торги, в торговом павильоне по адресу улица Крымская 138. На место пожара направлено два отделения ДПРЧ-10, одно отделение ДПРЧ-20 и 15 человек личного состава. По прибытию подано 4 ствола РСК-50. В 6 часов 35 минут пожар, пожар был локализован и в 8 часов 11 минут ликвидирован. Значит, общая площадь пожара составляет 265 квадратных метров, распространение пожара не допущено, причины и убытки пожара устанавливаются.